Я Світлана Трифонова рада вітати вас у студії найщирішої програми країни Життя на рівних. Приєднатись до знайомства з непростими, вражаючими, а іноді навіть страшними долями, що лише завдяки рішучості своїх власників перетворилися на надихаючі приклади. Одним, а точніше, однією з таких є Катерина Морозова. Проблеми зі здоров'ям не завадили їй стати дружиною, мамою та ще й бронзовою призеркою Паралімпіади 2012 і чемпіонкою світу 2013 тисячі тринадцять задаптованого веслування. Катя встигає чоловікові, який є членом олімпійської збірної з академічки, давати поради. Час же подивитися на цю диву жінку. Я морозова Екатерина, Живу в місті Херсоні, займаюся академічною греблею. З паралімпіади в Лондоні привезли бронзу. своему характеру боевой человек и многие люди которые со мной общаются привыкали ко мне к такой как такое, как которая есть ой а что там с твоей рукой мы уже привыкли никто ничего не замечает это у меня в природах когда я рождалась врачи мне вывихнули руку ущемление нерва то есть это родовая травма Это неприятно, но я с этим жила все время, то есть я, я с этим росла. Если бы это приключилось со мной в 10 лет, в 20 лет, когда я знаю, что такое жить без травмы, что такое жить с травмой, может быть, мне было более обидно. А так я уже адаптировалась и росла с этой травмой, поэтому я не могу сказать, что я в обиде. С 12 лет. У меня папа, он тренер национальной сборной по байдарке, вот. И э, в связи с моей травмой тоже нужно было чем-то заниматься, что-то делать, как-то ее реабилитировать руку. Вытя вообще все время ей нужно было вытяжка этой руке, вот и решили отдать. В греблю, только в академическую, потому что техника гребли в академии такая, что предусматривается при захвате немножко э, вытяжка руки. Хотя никакими данными я не обладала для занятий спортом в секции гребли, вот, потому что туда набирают в основном, во-первых, очень высоких в академическую греблю, это так, девочки, минимум метр восемьдесят, а то надо так, хороший рост такой, метр восемьдесят пять. Соответственно, при этом вес больше. Я туда не подходила никак, но так как просто позаниматься, просто повзять руку, там я и осталась. Я люблю честных людей, пунктуальных людей порядочных. Но, ну, естественно, доброта никогда никому не мешала. Искренность. Но дисциплина очень важна. Я вот сколько сталкивалась и в тренерской работе немножко сталкивалась. Все-таки дисциплина. Дисциплина строит спортсмена. Украина! В инваспорт попала в 27 лет. Мы были в Днепропетровске на сборе. Муж ко мне приехал, потому что домой мы приезжаем редко. Вот. И ему надо было тоже тренироваться. У нас заболел один человек в четверке. И мы говорим, посидишь с нами, потому что у нас, во-первых, микс, два мужчины, две женщины в лодке сидят. Посидишь с нами, нам надо сделать работу, потому что замены нет. В общем, он сел к нам на тренировку и сказал, я не думал, что у вас так тяжело. Как спортсмен хочу пожелать, чтобы побольше люди внимания уделяли своей физической форме, занимались, бегали, меньше имели вредных привычек. Вот. А тем людям, которые имеют какие-то травмы, какие-то поражения, не сдаваться работать над собой, опять же, крепкого здоровья, держать нос выше, и все будет хорошо. Жовтень в спортивном календаре зазвичай и часом для сборов. Активными тренированиями занимается сейчас и паралимпийский чемпион та призер с легкой атлетики Руслан Катышев. Сліпий від народження хлопець сміливо виконує стрибки в невідоме. Причому не лише на спортивних доріжках. Наш герой. Так називають його сусіди по одеській молдованці. Ми ж дали йому прізвисько Патріот. Адже окуляри спортсмена на кожному старті прикрашає прапор України. Я Ката Руслан. На Паралімпійських іграх в Лондоні я завоював золоту і бронзову медаль. прыжках золотую и бронзовую в тройном прыжке. Сам я из Одессы. Благодаря спорту вот, можно выбиться в люди, наверное, показать о себе, ну, чтобы узнали, что есть такие люди, как мы, которые, помимо того, что, допустим, если они инвалиды, то есть они что-то могут делать, ну, высокие результаты показывать, например. Тоже работать довольно-таки серьезно, вот, Большие нагрузки переносить. Не хочу, чтобы меня жалели. Люди, которые меня окружают, как бы, как вам сказать, все были очень искренне рады. Многие вот все, абсолютно кто меня знает, поздравляли. Меня ну, с победой, ну даже и до победы, вот, то есть как бы относились ко мне нормально, я так думаю. Вот. Я работаю, и вот растем вот двоих детей тяжело, ну, как бы я не ощущаю себя, скажем так, вот, инвалидом. Справляюсь со всеми трудностями. Для начала самое главное это, естественно, никто не должен, там тренер, естественно, самое главное, чтоб тебя заставлял. Тот самое главное, то есть там тянул за шкирку, давай там беги, либо прыгай там, либо что-нибудь. То есть ты должен хотеть, причем очень сильно хотеть. Если есть вера, желание. то я считаю, что все получится. Да даже не в спорте, просто в жизни. Ну, мне не рассчитывал на золото, но, ну, никак. Дело в том, что никто не рассчитывал. Честно скажу, ну, как во сне. вот так вот знаете вот вы спите вот и потом просыпаете и вспоминаете о, о, о сне да и какой классный да сон и вы не понимаете что он снится вот. и вы ничего не можете сделать тут то же самое вот оно так оно все быстро пролетело я бы сказал бы это шок потому что когда вот человек в шоке да там человек не понимает что происходит вот наверное я бы сказал это так вот было я, конечно, хочу продолжать и как бы не останавливаться, естественно. Пока, слава богу, здоровье есть, то буду продолжаться стремиться сделать максимально больше побед. Ну, естественно, как бы не для себя, для тренера, опять же. Одессы, Украины. Какие бы ни были вот поражения, нужно как бы забывать о них идти вперед до конца, а когда ты уже понимаешь, что ты уже 10 лет протренировался и назад просто пути нету, надо просто идти до конца и верить, верить в то, что когда-нибудь оно выстрелит, скажем. Сьогодні ми згадали тих, хто після лондонської паралімпіади літом 2013-го продовжив примножувати свій успіх, якому передувала інвалідність. Тож намагайтеся брати від життя по максимуму. Зустрінемось наступної суботи, хай щастить!